Солнцем разбужена и укрытая долем кружева. Я встречаю ее, забираю ее в полусонной. Сейчас будем убиваться в автомобиле DL-Team. Тут 6 пятнах. Ну ладно, наверное, останусь живым. Всем. Снова я, нон-стопом, второй день на соревнования. Теперь мы куда приехали? Я так и не понял. Сквер имени Дрифта. Сквер имени Дрифта. Будем соревноваться второй раз. Соревнования по автозвуку. Автозвук. В какую сторону ехать? Прямо и налево сразу. Спасибо. Вот сейчас будем заезжать, закатываться. Здесь сквер имени Дрифта. Скорее всего проводятся и дрифтовые соревнования. Это как бы клево. Будет, думаю, тоже очень интересно видео. Ну, оно уже вышло, по крайней мере, как сказать-то, про АМТ Иркутск 7 числа. Я ссылочку закреплю, если на ютубе будете смотреть. Ну а так можете просто полистать мою ленту, там и фотографии, чего только нету. Все. Даже небольшая пробочка на въезде. Скорее всего, сразу машинки осматривают. Мы сразу же моем, чистим, чтобы все было по красоте. По фронту теперь 3 пары 16-х динамиков Арнольдов. На МТ заняли второе место. Вот Данька занял, красавчик. И это сегодня будем пробовать уже с 3 пар. Ну, в смысле, что в одной калитке 3 динамика 16. Подъезжаем на судейство. Доброго. Приветствую. А куда ты ушел это от меня? Приветствую. Привет. Вот организатор. Да, вот этого всего дела, все у него есть. Там весь, как говорится, весь в тиме АДЛ, все дела. А у меня футболочка только сегодня все. Сейчас вот регистрацию пройдет и судейство, и дальше уже продолжится. Сзади еще вон машинки там, не машинки, все дела. И на площадочке уже. Так, неплохое прям количество, большое машин. Ну, уже регистрация закончилась, машины все стоят. Постараюсь еще отфотографировать. Тачек немало. Площадка тоже не маленькая, хорошая. Палаточки, ДЛ, все дела. И дали вот нам такую вот наклеечку, которая будет красоваться на автомобиле Данила, да? Ты рад? Еще бы. Мальчик молодой. Пока перерыв, идут конкурсы. Мероприятие очень масштабное. Происходит асфальт, если не ошибаюсь. То есть тут дрифт, там машины. Ну как тут вот дрифт. Вот они корчи. Здесь жгут резину, катают. Сейчас может быть кто-то поедет еще. Засниму видео.
А здесь, на этой площадке, уже происходит соревнование. Так что как бы тут и выставка авто, и дрифт, и автозвук. Мероприятие очень масштабное. Было очень много народа. Вот какой-то год мне организаторы рассказывали, что около 8 тысяч только зрителей было человек. Это жесть какая. Движ идет. Так, ребята пока с гайками разбираются. И последний гайк. Pocket full of dough, wrist full of ice, private DMG hoe. Tell 'em yeah, I'm about that cash flow.
Сейчас будем убиваться в автомобиле DL-Team. Тут 6 пятнах. Ну ладно, наверное, останусь живым. Светить, чем кометы, пролетающие над планетой. Вспомнил. О, блядь. Pain in this place, pain on my shoulders, it's starting to white. Starting like that, fucking listen, and I hope you okay. Солнцем разбужена и укрытая тоненьким кружевом. Я вдыхаю ее, забираю ее, полусонную в плен без оружия. И как без нее теперь, как продлить эту краткую оттепель? Сжимаю сильней, да прибудет во мне ее запах и родинка на спине. Но время не вернуть, а счастье слепо. Вижу твое осколком неба, и теряются слова. Синева, нева, небеса. Ты опять
раздаешь всем, а? Дядька, сколько можно? You gonna roll with me? To get some chance with the lady on the freeway. That's cause you feel, but really I'm a rider. Still I'm just a simple man. All I want is money, plus the fame. I'm a simple man. Mr. International, playing with the passport. Just like the Latin switch, cause you made me give you passport. Either him or me, the champagne Hennessy. Just like the Bobby B. I'm probably being something let you get on top of me. Like the music, nights full of LSA. A living legend, you ain't heard about the players, never count days. Tomorrow's tucking, you can fake the beat. Instead of trying to help the brother, wanna take the cheese. Instead you need for real, clicking Mr. Bob Dole. You too old to understand the way the dance flow. Your lane so what's a little tail. Everybody talking about same, backing up with everyone that taught us all the best. Come on, tell me how you want it. Из русских подругой только здесь я найду свое место. И это мадам, я тебя не отдам. Хочешь, я тебе дам свой инстаграм. Мадам, я тебя не отдам. Хочешь, я тебе дам свой инстаграм. Шут, и я и вроде хватит. Шут, срываю платье. Шут, это все шут. Шут попал прямо в хедшот. Застрелил меня, ушел. Короче, соревнования уже почти прошли. Вот он, дяденька, главный админ, да, можно сказать? Или что? Да нет, один из организаторов. Один из организаторов. Тут все шумят, и там, и здесь, и везде. Что пожелаешь? Ну как что? Команда ДЛ опять забрала самое большое количество призовых мест. Стабильное железо, стабильно у всех трупа. Так что, сами понимаете, что лучше. Даже ДДХи сгорели, а ДЛи нормально живы. Чуть-чуть подпахли, ароматно. Все, ладно. Всем пока. И приезжайте на этап. Очень интересный. Я еще расскажу потом.